Это непродуктивно. То есть на этот счет можно прочесть колоссальное количество источников, но условия прекращения войны были сформулированы Россией еще в 2024 году, летом. С тех пор ничего не изменилось. Мы готовы обсуждать прекращение войны, но не перемирие, а мир. Путин говорит об этом раз за разом. На самом деле Путин говорит о об условиях мира, о договоренностях. Согласитесь, по Киеву прилетело, причем неплохо. Всю ночь в, по лучшим телеграм-домам распространялись Відіозаписі волання пропагандистів на болотах продовжує активно пробивати дно. І от коли нам всім здається, що це вже те саме днище, і куди ж ще більше, то повірте, росіяни здатні здивувати і тоді лунають наступні заяви. Другий питання, що там є і дуже много об там говорять фігурують пльонки. с записями из Зеленского, а, из с э, оргиями там в отсутствии женщин и так далее. И вот это может сыграть очень серьезно. И, судя... Оргий с отсутствием женщин в плане с мужчинами? Да. Привет, с вами я, Инна Набок. И это свеженький огляд российской пропаганды. Ну а также новин с в которые подтверждают, Ця недофедерація не здатна існувати поруч з адекватним і цивілізованим світом. Тому одразу нагадую: коментуйте це відео та залишайте свої вподобайки, щоб все це побачили якомога більше людей. Бо сьогодні на головних російських телеканалах, ну як каналах, так інформаційних телепомийках лунає. Ось це я вважаю, що при нанесенні удару по Криму ми дали. Маємо... Немедленно нанести удар тактическим ядерным оружием, не только по целям на территории Украины. Я считаю, что мы должны будем тогда нанести ядерный удар по военной транспортной инфраструктуре тех западных стран, которые поставляют оружие, используемое для атаки на Крым. Включая Соединенные Штаты Америки. Ох, як завела в Соловйов. Це ж треба, і це до речі, в той час, коли президент США Дональд Трамп ще в неділю, 3 серпня, у спілкуванні зі ЗМІ просто на запитання про розгортання американських субмарин біля території Російської Федерації сказав, що вони вже у регіоні. Ну і схоже, Москві це дуже не подобається. Здесь явно, я не думаю, что Трамп собирается начинать э, вторжение, он просто не очень хорошо, в действительности, он и его команда, они не очень хорошо понимают э, значимость этого вопроса внутри России, как мне кажется, и они не, не очень хорошо понимают соотношение... Президента Российской Федерации и населения. Им кажется, что это конфликт нынешней политической элиты российской, а якобы население, оно в каком-то аморфном абстрактном состоянии живет. Им, и они думают, что самые злые внутри России это политическая элита. И что если на нее надавить, то, глядишь, там и на какие-то уступки пойдут. Они, мне кажется, не очень хорошо понимают, что среди населения наиболее политически активная часть постоянно задается вопросом, какого х... терпим, почему мы уже давно не вдарили, когда уже будет, когда это, когда третье. Тим часом кривавий очільник Кремля, зважаючи очевидь на розголос ситуації з водою на окупованих територіях, виліз на публіку традиційно робити вигляд, що дуже переймається проблемою. Ну і навіть викликав до себе Пушиліна і понеслося. водовід, водовод, був построєн, не вирішує всіх задач, і більше того, він на плановий режим не вийшов поки, наскільки я розумію. Но есть и другая проблема, о которой мне правительство докладывает. Большие потери воды, будем сказать, перемещении этих ресурсов. Водопотери доходят местами до 60%. процентов. Почему? Владимир первая причина, мы сейчас вынуждены были сократить еще график, исходя из дефицита воды. У нас в Донецко-Мокеевской а агломерации сейчас раз в три дня, на несколько часов подается вода. В Янакиево и группе городов близлежащих раз в четыре дня, в Мариуполе раз в два дня. Такой график, к сожалению, увеличивает износ сетей. Тани, такой график свидетельствует про те, что скрис. Абсолютно скрізь де ступає нога клятого окупанта, життя перетворюється на нікчемне виживання. Бо Росія ж вміє лише руйнувати, нищити та вбивати. Росія не здатна нести життя. Вона сіє лише смерть і розруху, але подивіться, як цинічно Пушилін заявляє, що вони там щось ремонтують, ну тобто мережу. І навіть каже, що проблема в тому, що просто вона не оновлювалася з 90-х років. Ми ремонтуємо. А, ежедневно устраняется 100 порывов. И в пике у нас доходило до 2000 в неделю вот а именно этих аварий. Это уже а, мало того, что изношенность сетей накоплено, то есть там, десятилетия на какой... не ремонтировалось. Накоплено на рвет... с какого имени? В 90-е годы много не ремонтировалось. И внутридомовые сети, и э, это же разное ведомство. Мы сейчас объединили Донбасс теплоэнерго и воду Донбасса, чтобы можно было с объединенными усилиями э, быстрее подходить, чтобы не, не было разделения, где чей участок. И это тормозило все эти процессы. Сейчас взаимодействие совершенно на другом уровне. Мы сейчас э, смотрим, какими образом еще дополнительно привлечь усилия для ремонта. Сейчас э, усилили бригадами ремонтными. Безусловно, мы перебрасываем сейчас... Робота ведеться ще з прошлого года. Сейчас планируется окончание. внутрішньої переброска між теми тіми где дійшова осталась вода. ну а я ж нагадаю: з 21 липня люди в окупації на Донеччині живуть в умовах жорсткого обмеження водопостачання. Воду у будинках уявіть подають раз на три, а то дні, і то не скрізь. Про це розповідають місцеві жителі. Ну а загалом картина на Донеччині нині наступна. Ситуація 11. набираем воду и заслужили. так выглядит день воды в донецке супер да уже напор уменьшается все дождь кончается ну, все ведра набрали неплохо хотя бы унитаз смыть можно. А ще одно видео, которое вы маєте побачать, а ще показать іншим. Бо вот оно справжнє обличчя Российской Федерации. А на болевшем? воды в Донецке нет. Как и графика, тоже нет. Питьевая вода по 5 рублей. М -м. Только вот многие магазины плевали на указания, чтобы воду продавать по три с половиной рубля. Кто-то следит за этим? Нет. Ну, где-то поездили, где-то что-то посмотрели. А через две недели опять вода по 5 рублей. Потому что всем наплевать. Люди покупают, жалуются. Ну, пожалуются, потом опять по 3,5 рубля поставят. Через две недели опять по 5 рублей поставят. Воду дают 330 литров на душу. Интересно, где? В кране ее нет. Что делать людям? Делать скважины? Скважина 300 тысяч. Пишите на сайт президенту. Но каким-то чудом эти все письма отправляются сюда нашим чиновникам. Туда ничего не доходит. Что делать людям? Непонятно. Воды нет. Никто не хочет следить за этим. Все устали. Мы готовимся к отопительному сезону, поэтому у вас в коронах воды нет. А когда будет отопительный сезон, люди будут замерзать от холода, потому что не будет отопительного сезона. Люди опять будут кричать и просить о помощи. Разливная вода исчезла в ДНР. Все началось с того, что Денис Пушилин решил помочь и зафиксировал цену на воду. Установили предельную цену на разливную питьевую воду а, не дороже 350 рублей за литр. Подавляющее большинство предпринимателей пошли здесь навстречу. Ага, навстречу? Да никто не пошел. Продавцы просто закрыли точки. Кому охота работать в убыток? Теперь разливной воды нет нигде. Жители вынуждены брать бутилированную, а там ценник, космос. Люди в шоке. Еще вчера 20 литров воды я могла спокойно купить за 100 рублей. Сегодня вынуждена была купить 12 литров за 240 в магазине. Добились воды по 3,50? Воды на разлив хотя бы по 5 рублей за литр, не говоря уже по 3,50 нет нигде. Но есть вот такая история. 120 рублей за 5 литров. Это что за пи... А с водоснабжением просто кошмар. Вода по графику, но чаще вовсе отсутствует. А если идет, то ужасного качества. Жители часами бродят с пустыми канистрами, ищут хоть одну работающую точку. Если воду завозят, ее тут же разбирают. Раньше в СССР тоже фиксировали цены и получали пустые полки магазинов. Сейчас в Донецке внедряют советский стиль руководства. Правда, тогда вода в кране все же была. Тем часом у Красноярском крае на болотах чиновники судятся с местной пенсионеркой. Бо вона, а тут увага, бо це родзинка цього випуску встановила унітаз. Так, погоджуюся, ця історія звучить абсурдно, але абсолютно в дусі російської бюрократії. Як вам в маю 22 року було рішення суда, щоб значить, я демонтір унітаз. Дали мені месяц. Я обрати в правчу компанії в нашого жека, що прошу б, це, помочь мені значить, по решению суда його убрать. Они мені написали, що ми этим не занимаемся, обращайтесь в другую организацию. Ну и стала жить спокойно с этим унитазом со своим. 25 июля приехали приставы, я опешила. Я даже опешила, я говорю, да я никому ничего не должна. Унитаз. Я должна его демонтировать в течение пяти дней. Вот завтра у меня снимут унитаз, куда я должна идти. Я быстренько пишу в администрацию, что вот так вот мне дали приставы пять дней, чтобы я убрала этот унитаз, а куда я должна пользоваться, где, куда я должна ходить в туалет. Ну какие варианты есть? Кусты вот эти? Кусты. То есть тут общего туалета для всех жителей дома нет? В данный момент нет, он там где-то есть. Его-то должна вот это прорывать, дорогу себе пробивать, <сёздные> вот сюда я должна ходить. Вы ямы здесь нету, все видите, какой кошмар. Такой. Ничего здесь нет. Неужели вот это пожилому человеку оставить унитаз, это такое преступление? Это вот такое преступление. Я вообще не знаю, как дальше мы будем жить. «М -м. Давайте в сарай. Давайте, давайте. Да, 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 да. Вот э, ко мне на помощь пришли вот товарищи такие. Мы всегда рады помочь. Спасибо вам. Это вот это другой национальности, но мне очень приятно, что ты еще Я убрала, я так себя чувствую, что, вы знаете, прямо легко на душе. Ну, да, ладно, что, что я чиста перед законом. Может быть, вот с этим поворотом, вот этот унитаз, это прочее. Может, моя жизнь изменится в какую-то сторону. Изменит. Я надеюсь, что, может быть, какой-то я и счастье, может, обрету. Понимаете? Может, какой-то насчет товарищ найдется помощник у меня. Да. Вот понимаете? Это все делается к лучшему. Вот вам и Российская Федерация снова же таки у всей своей краси. Тож підсумовуючи, я нагадую, Російській Федерації не місце в Україні і на наших українських землях. Тож підтримуйте Сили оборони, донайте на потреби нашого війська, щоб чисельність їхнього зменшувалася. А з вами була я інна Набок. Дякую, що дивитеся і за ваш зворотній зв'язок. І звісно, бережіть себе і бережіть Україну. Ну і побачимось у наступному випуску. Бо ж ви знаєте. у Кремлі стукають з нами регулярно. А отже, нова порція ахинеи пропагандистів точно не забереться. Ну, а я вам все покажу і розкажу.